Привет, девочки! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я хотела вам показать вот такой сироп от Алтея. Так как у меня младший заболел, у него сильный кашель. Вот как раз таки приобрели вот такой сироп. Я, значит, это лекарство знала уже довольно-таки давно. Просто как-то не вспоминала про него, чтобы можно снять видео для вас. Для детей и взрослых. Это от кашля. Довольно-таки очень хорошее средство, хороший сироп. Значит, основан на растительных травах, там такие вещи. Смотрите, Алтея корней экстракт. Что это такое? Здесь, значит, в инструкции написано от 12 лет, по-моему, если не ошибаюсь. Нет, с года, по-моему, тоже можно, но на всякий случай уточните для своих детей, если вы приобретете такой сироп. Но я даю своему ребенку, ему 3 годика, ну больше уже 3 лет. Значит, я даю 2,50 грамма. У нас такой шприц от Нурофен. И вот из шприца ему давать намного легче, чем вот ложкой. Сироп довольно-таки вот сладенький, так что, мне кажется, с этим проблем не будет. Смотрите, отхаркивающие средства растительного происхождения. У нас здесь, значит, этот сироп стоит 1 монат 50 копеек. Очень-очень недорогой сироп. И, кстати, так скажем, что очень качественно хороший. Мне очень понравилось. В день даю где-то 3 раза ему, 2,50 миллиграмм. И пока еще довольна. Никаких, слава богу, побочных таких эффектов, там разные вот эти там негативных каких-то явлений у нас, слава богу, не было. Так что я рекомендую, но вы все равно уточните у своих там врачей, докторов, у фармацевтов и так далее, или сами там посмотрите в инструкции. Я, например, своему ребенку это даю, и нам нравится. А вы посмотрите уже по себе. Желаю всем здоровья, всем счастья, чтобы никто не болел. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока!